Всем привет! Сегодня у нас на обзоре после ремонта усилитель DD D4.60. Это цифровик D-класса, четырехканальник, как видим из названия 4 по 60 в 4 Ома. Значит, причина неисправности была абсолютно банальная. Сказать, что это недоработки производителя, не факт. Возможно, это эксплуатация, потому что машина внедорожник, который скакал, прыгал, где попало. У него просто расшатались дроссели в выходном фильтре. И так как был ослаблен контакт, начало греться. И вот здесь вывалился один конец от него и прогорела плата, за собой утащив несколько SMD деталей, конденсатор, резистор. Там вот с этой стороны есть, просто подросли не мелкие. Ну, восстановление, в принципе, заняло не так долго, примерно около пары часов я с ним проковырялся. Здесь стоит вместо керамики SMD, керамика такая, в фильтре, 1 микрофарад. Что могу сказать по усилителю? Значит, компактный, да. Мощность, ну, сами понимаете, что такое 60 Вт с натягом. По звуку я его не отслушал, потому что некогда. Ну, в принципе, я такие усилители советую только в одном случае, если вам реально некуда поставить. Если нету места, если есть место только где-то в панели или, возможно, под сидушкой, совсем мало места, бывает такое, то только в таком случае. Удобства того использования, звука, какой-то мощности ожидать не стоит. Потому что это все равно не АБ. Ну и это, так скажем, не высокого класса D. Это не Crescendo, это не Итаны. В принципе все, что можно сказать. Да, здесь был клей, но его оказалось мало. Детали все закреплены. Ну, дросселя имеют свойство, так как они держатся на двух точках, на своих двух проводках, выводах, имеют свойство отваливаться. Это вообще нормально. Так что их залью сейчас. Я его включил, он работает, звук играет. Выход, кстати, на одной микросхеме. Номинал. Название ее, ну, если видно. Может быть и видно. Так что если сгорела бы она, то хрен бы я ее починил. В общем-то, обзор закончен. Всем спасибо. Всем пока.